Думал, я не доеду. А я вот доехала. Я настаиваю. Поставь воду. А найти тебя было совсем несложно, хоть ты уехал в такую глушь. Почему ты от меня прячешься? Ты знаешь почему? Ничего я не знаю. Объясни мне по-человечески. Я устал. И? И все. Нет, объясни нормально. Пожалуйста. Да. Я не прячусь. Просто пытаюсь отдохнуть. От меня? Смотри на меня. Тебе меня не жалко? Скажи, разве тебе хотя бы немного не хочется вернуться? Ты совсем не скучаешь? Нет, не скучаю. Ты меня больше не любишь? Думаю, еще немножко люблю. Так в чем же дело? Просто мне там было очень не по себе. Пусто и одиноко. А как же я? А что ты? Ты как будто бы снилась мне. Я даже не мог спокойно спать. В какой-то момент я подумал, что тебя вообще не существует. Что ты выдумка города. Ловушка для влюбчивых дураков. Помни, а мы были счастливы? О чем ты говоришь? Я всегда была рядом, если тебе было плохо. Может, ты была слишком рядом? Я не то чтобы не ценил, просто... Ты была рядом всегда. С момента, как мы познакомились, да. И... Да. Я помню день, когда мы познакомились. Я переходила дорогу, несла горшок с орхидеей. А ты оказался рядом. Я попросила тебя помочь, и мы разговорились тогда о цветах.
Мне иногда снился наш цветок. Тогда я вспоминал о тебе. Ну что, поедем домой? Это за свое. Если не поедем, я останусь здесь. Я хочу знать, что у тебя все хорошо. А если плохо, то пусть у меня тоже будет плохо. Со мной все в порядке. Правда. Холодно здесь. Пойдем в дом. Как? Да все в порядке. Не похоже, у тебя жар. Лекарств нет. Ты есть хочешь? Со вчерашнего дня ничего не ела. Вот же как вышло. Хотела поухаживать за тобой здесь, а получилось наоборот. Тебе надо в город. Поедешь со мной? Нет, не поеду. Значит, и я не поеду. Лекарств нет, связи нет. Здесь глупо оставаться. Оставь меня в покое. Поехали. Thank you.